Уважаемые пассажиры, троллейбусное депо номер 1 МУП ПТУ приглашает на работу водителей троллейбусов, автобусов и кондукторов. Проводится набор на курсы по подготовке водителей троллейбуса. Выплачивается стипендия. Обращайтесь по адресу улица Мира, 65, телефон 8 900 292 10 10. Остановка Дом Союза. Следующая остановка – улица Одесская. Остановка улица Одесская. Следующая остановка – улица Гаврилова. Выход к вокзалу Краснодар-2. Не забывайте свои вещи в салоне общественного транспорта. Об оставленных без присмотра вещах сообщайте водителю или кондуктору. Будьте бдительны. Сюда. О. Есть кондуктор? Да. Остановка улица Гаврилова. Выход к вокзалу Краснодар-2.
Уважаемые пассажиры, в целях вашей безопасности, по избежанию падения во время движения, держитесь за поручни. Остановка кинотеатр «Аврора». Следующая остановка – завод «Нефтемаш». Уважаемые пассажиры, вы можете оплатить проезд банковской или транспортной картой, а также устройствами, поддерживающими технологию бесконтактных платежей. Безналичная оплата – это быстро и удобно. Остановка завод «Нефтемаш». Следующая остановка – улица Свободы. На что? Ну, мне как бы до центра города ехать потом. Ты уже домой поедешь, да? Да. Ну, будет, наверное... Остановка – улица Свободы. Мне кажется, давай здесь. Ну, вот здесь еще просто так можно здесь. Давай. Следующая остановка – улица Лузана.
там живут, наверное,